Бульби, Андрій і Остап, наших братів звати трошки інакше. Владик і Марик Грабовський. Владик Грабовський грає за збірну України, а Марик Грабовський прийняв підданство Польщі і завтра виходить в складі збірної Польщі. Тобто брати можуть зіграти між собою в складі різних команд. Тобто, це. Интересный момент, интересный аспект. Так и бывает не, не дуже редко, как в регби, так и в разных, інших видах спорта. И у меня есть до... Ну, я могу на своем примере сказать, что когда два брата играют в регби, это уже соперничество. В какой бы линии они играли, в нападении или в защите. А когда братья играют еще за разные сборные, то, конечно, это мотивирует, когда хочет, во-первых, победить доказать себя, ну, а во-вторых, доказать друг другу, что кто лучше. Всегда это мотивация, конечно. Я хочу додать, Коля Микола рассказывает свой пример, потому что такая ситуация сложилась в жизни, что Коля играл за одну команду, а его старший брат Дмитро играл за